Вот сиденье Toyota Corolla. Шум сидений. Вот в этом месте шум. Здесь надо смазать. Toyota Corolla. 13-й год, 11-13 год. Вот. Ничего не сломалось, сварка ничего не отошла. Вот эта штука, которая поднимает вверх-вниз. Вот это месте надо смазать, чтобы перестало шуметь. Вот в этих двух местах. Вот сиденье. Разобранное в виде Toyota Corolla. Мне интересно. Все? Все, вот. Еще раз, последний раз. Здесь смазать.